Ребята, всем привет! На канал подпишитесь, лайк, поставьте, не ленитесь. Сегодня я буду делать такой пенальчик для мелков. Для этого нам понадобится баночка из-под сметаны. То же самое, что я делала в другом видео. Вы вот так вот отрезаем сначала. Вот сейчас я вам покажу, как... Блин, я немножко поцарапала, ребята. Мы берем ножницы и разрезаемся. Вот такую штучку мы вырезаем. Для мелков это самое то. Сейчас мы как раз из остатков сделаем крышечку. Вот так вот. Иди. Вот такой контейнер мы сделали сейчас, мы его разукрасим разными цветами. Нам понадобится оранжевый, бежевый, и желтый.
Я его раскрашиваю мелками. Вот так мы разукрасили наш контейнер, и теперь туда можно складывать мельки. Примерно вот так вот я выложила мелки, и теперь у меня есть контейнер для мелков. Также смотрите прошлое видео, где я делала вот такой вот контейнер. И теперь у меня есть второй контейнер. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И всем пока!